Всем привет, ребята! Вон вы видите Диану, а меня не видите, потому что я на холодильнике. Не верите? Вот, посмотрите на это. Да, и что, это же размер. Но Я застряла на холодильнике. Это вообще реально? пол лица видно. Нет. А так? Вообще не видно. Вот так. Ну, короче, я застряла на холодильнике. На, снимай меня. Пожалуйста, человек добрый. Добрый человек. Ура, такой же. Короче, ребята, вот скажите, пожалуйста, на милость, как можно было застрять на холодильнике? Да, а дело в том, что я шла, она меня хотела напугать, залезла на холодильник, и вот. У меня все болит. У нее все болит, а это... Может, какой раз переснимаем это видео, потому что Диана все время нажимала на стоп. Ну, у меня нет стопа, поэтому только я лежу. Ла-ла-ла. Блин, у меня все болит, и, понимаете, как-то трудно, когда твоя голова просто... Ребята, пожалуйста, поставьте лайки, поддержите меня хорошими комментариями. Ну, короче, поддержите меня, Что пожалуйста, тебя видно? лайками, хорошими комментариями. Ребята, поддержите. И царский комментарий будет в этом видео. Тихо. Ребята, пожалуйста, поставьте лайки, поддержите меня своими подписочками, хорошими комментариями. Умоляю, пожалуйста. Я, конечно, когда это видео выйдет, я уже срежу, но все равно, люди, умоляю, блин, пожалуйста. Господи, я не могу, ну, я могу срезать, но я боюсь этого. Мы хотели идти в магазин, пошли в магазин, блин. Сонь, давай сделаем так. Торчу. Самый лучший комментарий попадет в следующее видео. Да, самый лучший комментарий будет... Нет, давай 3. 3. Лучшие 3 комментария я озвучу, и если получится, вставлю видео. Вот тут. Ну, если я не смогу вставить, я озвучу, кто эти комментарии писал, и сам комментарий. Что хотел сказать? Еще поставлю лайк. Так, именно вот так. Еще подписывайтесь на канал. Меня. А как он называется? Диана Ава. Да, ссылка тоже будет в описании. Еще есть канал Ава и Витка, ссылка будет в описании. И мы ее должны обогнать. У нее 61 подписчик, у меня 28. И, ребята, пожалуйста, мы должны ее обогнать. У нее видео больше, потому что я их не... Да, и это не реклама. Да, это не реклама. Пожалуйста, ребята, давайте обгоните ее. Мы должны хотя бы набрать, ну, хотя бы 70 лайков, потому что мы... 70 подписчиков. Да, мы просто... Нажмите на колокольчик. Да, обязательно, чтобы не пропускать мои новые видео. И теперь видео... После того, как я застряла на холодильнике, мне кажется, видео буду заходить очень часто. Да. Смотрите нам. А ты не делай, буду говорить плохо. Стой, видео видно, то, что ты хочешь съесть? Снимай меня. Да, тебя не видно. Да нет, я же буду снимать, ты должна меня все снимать. Да там все видно. Нет, снимай. Короче, ладно. Соня психи накрыли. Да, у меня Кстати, она боится еще слезть из-за своей кошки. Ее кошка просто боевая, и я ее боюсь. Я залезла на стул там, и я ее боюсь, да. Да, закрой меня. Подписка. Нет, не Еще кошка зацапит. Вы тоже не связали. Увидите кошку. Вот, сейчас еще хочу сказать. Кстати, это не постанова. Да, это не постанова, это реально. Я как-то пыталась, просто Мы бы такую не снимали. Я запрыгивала сюда, да, но я не садилась, я просто запрыгнула по вису, потому что я пыталась залезть. Вот, а потом, когда Диана зашла, я уже просто, я не знаю, у меня какая-то паника пошла, потому что я сильно хотела напугать, и тупо запрыгнула. А потом... Да, зато Соня тронула лампу. Да, и кто говорил, что я не смогу достать до потолка, пожалуйста, смотрите это видео, вот, я достала до потолка, причем полностью, с запасом. Нету кошки. Все, я слезала. Ребята, пожалуйста, поставьте лайки, подписочку. Если со мной что-то случится, пожалуйста, подпишитесь. Нет, все время подписывайтесь на меня, и я поехала. У Сони все задница, что задница? Были. Диана, он, по-моему, перевисает. Я говорю, он перевис. А если я слезу, он упадет сюда? Я не знаю, как я тебе помогу. Пожалуйста. Соня, выключаем видео? Он не падает, нет? Он не падает? Нет. Это правда? Нет? Точно? Зато кошка идет. Короче, я решила только что домой пойти. Соня орала на всю квартиру. Снимай меня, снимай. Снимай меня, снимай. О, знаете песню? Снимай меня, снимай. Она слезла! Но несчастливая, сзади кошка. Соня же кошку боится.
далеко полезла? Сейчас еще на окне застрянет. Ребята, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и подписывайтесь на канал Диана На Ава! Обязательно, потому что это мой репортер, режиссер. Господи, дай камеру. Сними меня. Вот это вот мой Да, репортер. подписывайтесь на мой канал. И, кстати, подписывайтесь еще на канал Да, мы, Диана кстати, Стринджа, ну это я. Да. Потому что там уже 14 видео, только видео с лайка. Ну, Да, и смотрите, короче, какая у нас на улице погода красивая. да, Вообще- и это Нет. 9 марта. Да, это 9 марта вообще. Снежок. Круто. Кстати, ребята, поздравляю вас всех с прошедшим 8 марта. То есть девушек. Да, всех поздравляем. Женщин, девушек, девочек, всех поздравляем. Бабушек. Да, бабушек, мам. Всех поздравляем с 8 марта. Желаем счастья, здоровья, что все мечты сбывались и что все было хорошо. Теперь Еще на канале Диана Стринджа вы увидите такое же видео, которое снято было на мой телефон, только немножко сокращенно. Да, и еще мы, короче, с ней, да, мне видно? Да, теперь. Короче, мы с ней снимали, с моей, мы с ней вместе снимали видео пранки совместно. И она сейчас готовится, и я его сегодня выложу обязательно. И, возможно, это видео выйдет на ее канале, но не знаю. Ну, короче, мы снимали совместное видео, и благодаря этому режиссеру, когда вот я залезла, я начала орать, когда вспомнила заблокировать, Диана, снимай. Потом я позвонила маме, мама с меня просто ржала, то, что я застряла на холодильнике. Соня, уже 6 минут мы снимаем видео, Ну да. представь. Ага. Обычно мы видео, даже когда просто разговариваем, мы его больше снимаем. Да, мы сегодня А на заговорили. холодильнике застряла, это весело было. Да, это просто нелепая ситуация, Соня. Ну, это такое часто бывает, но не на холодильнике. Она один раз застряла на Белом доме, как на Белый белом... дом, и потом снимем видео. Это энерго какое-то сбережение. Ну, Его отсюда не будет видно. Да, ну, там станция, короче, и она вот метров сколько? Метров как 2 этажа. Да, вот 2 этажа там было, даже половина, наверное. И я тут там повисла и спрыгнула. Да, она просто... Извините, этого видео не выйдет, не хотите, не верьте, но сейчас я уже боюсь отсюда выпрыгивать, потому что это было летом, и там на меня все смотрели, кроме вот Дианы, поэтому она мне не верит, не эта Диана, другая вот. Как сказать, с канала Ава Ириска. Она мне не верит, потому что ее не было. Да, и мы должны Но все обогнать могут даже- Аву Ириску. Ты была тогда? Я была. Вот все могут доказать, И что- Денис был. Да, все, И Денис был. Да, все тогда могут доказать, что я прыгала с того Белого дома. И я так орала, я даже плакала, потому что я повисла, думала, да все нормально. А там слезть было невозможно, потому что дерево... Она по дереву залезла, а там ветки хрупкие, и это нереально было. Да, Да, хуже, и чем холодильник. Тем более я просто повисла для прикола, а получилось так, то, что я, короче, Упала и... И я упала именно просто, понимаете, ноги у меня вот так упали, Да. и руки вот так вот, именно вот так. Она вот так. плакала? Но, да, нет, ну да, мне было потому что... Соня много раз падала, то с белых домов, то с дерева, когда в прятки я- играла. Да, у меня было, мне еще мой друг, Владик, бывший друг, сделал сотрясение мозга почти. Че, правда? Да, он меня тогда шибанул. Ну, когда он прыгал, я головой билась об землю, мне было больно. Да, помню. Хватит режима перекрыть. Ладно, давай оставим нормальный. Или хотите серый? Давай все. Давай продолжим нормальным. Да. Ну, короче, вот, можно камеру? Да, бери.